Ребята, всем привет! На 2 недели моих летних каникул в августе я уезжаю на Соловецкий остров, который находится на самом севере России, на Белом море. Ну или почти на самом севере. Там будет холодно, и поэтому мы купили нужные вещи для похода. Так, первое это вот такие вот кроссовочки. Они вот такого вот черно-серого цвета и оранжевые еще немного. Вот. Дальше мы прикупили вот такие вот сандалии. Они не для похода, не для Соловецкого острова, они просто так, вот такие вот красивенькие. Дальше мы купили вещь, которую я всегда мечтала, это юбка-шорты. Вот юбка, и там вот шорты. Вот. Возможно, каких девочек надо, но никогда не было. И еще вот такие вот штаны. Они очень удобные, мягкие, вообще супер. Кстати, и штаны, и кроссовки мой брат купил себе точно такие же, только на размер меньше. А я надеюсь, что вам все понравилось, и всем пока-пока!